историю, которую съешь ты. Так, сейчас давай немного меня убей. Теперь давайте потренируемся опять.
быть. Мы же еще не носить жрачку тут же. Я про нее вообще забыла. Еда пропала. Нет, ты так не померкала. Какая-то светлая синяя.
Получается такое что-то. Получать не было видно. Это спутано с скифом. Нет, скиф дорогим. Кто-то попал в сети. Лебеди хам. Я в сазанке. Да. Ладно, это просто обычная какая-то девушка. Я не знаю, я понимаете. Говори мне еще 3 оленей не хватает. 3 оленей не хватает. Тут я по нику видно. Видно по нему, какой человек. Да что постоянно? Давай серьезно. Кабан с волком. Преследует. Этот момент мы пустим и не будем вспоминать. Хорошо, мои друзья. Друзья же любимые, хорошие. Так что будем дальше делать? Искать энергию. Да. Хотя можно с ними пообщаться. Оу май. Кто там в чате, кто там был, кто по общагу сидим нормально. Не бандорочка, чуть-чуть юмора. Чуть-чуть юмора. Как рад, что прям сердце заиграло дегенерат. Я прям ее поблять. Ночью. Сколько же? Уже 22 это сколько? Это один. Я не буду человека. Всех, кто я предложу встречу.
Кажется, всех сожрали. Не осталось ни одного. Сейчас будем все вместе, наверное, но после я хотела запустить в сову. Попробуем напасть. Не знаю, получится нет.